Алена даже не успела снять перчатки. Снег на них еще не растаял. Влажные крупинки стекали по пальцам, когда из гостиной донесся смех и фраза, от которой у нее будто сжался воздух в легких. «Сынок, сделай, как в прошлый раз», и она снова будет готовить без разговоров. Лидия Семеновна сидела на их новом диване, откинувшись на подушке так, словно это была ее квартира. В руках она держала чайную ложку и размахивала ею, как дирижер палочкой. Вадим стоял рядом, опершись на подлокотник, и хмыкнул коротко, презрительно, привычно. Алена замерла в прихожей, так и стоя в пуховике с пакетами в руках. Что-то внутри нее дернулось. Резкая, почти физическая боль, как будто тяжелый камень упал прямо на грудь. Не страх и даже не удивление, а предательский, обжигающий шок, который обнажил тонкую трещину, давно живущую где-то под ребрами. Слова свекрови скользнули в эту трещину, раздвинули ее, и Алена вдруг почувствовала, что мир вокруг слегка качнулся. Так качается пол в момент, когда понимаешь, это уже не просто бытовая неприятность, это развилка. Она стояла тихо, будто боялась выдать свое дыхание, но внутри уже что-то сдвинулось, незаметно для них обоих. Здравствуйте, дорогие слушатели! Рад приветствовать вас на своем канале. Представляю вам новую интересную историю. Приятного прослушивания. Когда-то много лет назад Алена представляла себе жизнь иначе, тише, теплее, без вечной усталости под кожей. Она работала фельдшером в частной клинике, привыкла к запаху антисептика, к шелесту бахил, к коротким человеческим историям, которые пациенты невольно приносили с собой. Работала много, брала дополнительные смены, подменяла, коллег задерживалась вечером. Копила, собирала по 1000 другой, не покупала себе лишнего. И когда она, наконец, подписала договор на маленькую, но свою квартиру в Подольске, ей казалось, ну вот он, тот самый старт. Чистая страница. Однушка с бледно-зелеными стенами, узкий коридор, маленькая кухня, где едва помещался столик на двоих. Но в первые недели она засыпала там с чувством, что мир наконец перестал ее толкать локтями. С Вадимом она познакомилась почти случайно, на выезде. Он вытащил из-под машины котенка, дрожащего, облепленного грязью. Руки у него тряслись так, что Алена тогда подумала: вот, человек с мягким сердцем. Потом были их первые прогулки по набережной, разговоры ни о чем, его застенчивая улыбка. Она ловила себя на том, что рядом с ним ей спокойно. Доброе спокойствие, такое, каким бывает вечер после трудного дня, когда наконец снимаешь тяжелые ботинки. Лидия Семеновна тогда казалась удивительно приветливой. Угощала пирожками, благодарила за помощь, иногда смущенно вздыхала. «Ой, Аленочка, ну я ведь одна, мне бы хоть немножко тепла от молодых». Когда после свадьбы она попросилась к ним на недельку, Алена не возражала, воспитание не позволяло. Да и зачем конфликтовать? Семья — это же поддержка, гибкость, умение подстраиваться. Так ей казалось. Эта неделька растянулась. Сначала на месяц, потом на 2. Потом уже никто не обсуждал, когда Лидия Семеновна вернется к себе. Алена закрывала глаза на мелочи, на неубранные чашки, на фразы «женщина должна», на Вадимову ленивую привычку оставлять все потом. Она думала, что любовь — это работа, что нужно быть терпеливой, мягкой, спокойной. Она старалась. Иногда через силу, иногда до изнеможения. Быт давил незаметно, как наполненный водой матрас, который вроде бы мягкий, но тонет все тяжелее под каждым шагом. И Алена все чаще ловила себя на том, что перестала дышать глубоко, будто экономила воздух. Сначала все действительно выглядело как мелочи. Те самые мелкие занозы, которые вроде бы терпишь, но потом замечаешь. Рука уже распухла.
Лидия Семеновна иногда бросала фразы мимоходом, будто и не замечая, насколько они царапают. «Ты такая нервная стала, Алена. Невестки сейчас пошли тонкие. Чуть слово скажи. Уже обида». Говорила она это обычно, когда Алена ставила тарелки в сушилку или вытирала стол после ужина. Вадим в такие моменты просто хмыкал, не поднимая глаз от телефона. И от этого хмыканья у Алены внутри что-то тихо опускалось, будто она ожидала поддержки, а получала пустоту. Потом появились требования. «Я убираться не буду, у меня давление. Ты же молодая, тебе и карты в руки». Или «Ты сегодня суп пересолила. Это потому, что ты устаешь, надо бы тебе с режимом что-то делать». Алена после смены приходила домой с тяжестью в спине. Руки гудели от уколов и носилок. Но она все равно шла на кухню. Готовила, мыла, убирала. И слушала. Лидия Семеновна будто нарочно подмечала каждую мелочь. Неровный ломтик хлеба, не так разложенные вилки, платок, оставленный на стуле. Алена старалась не реагировать. Улыбалась, говорила: «Хорошо, я учту». Но внутри медленно росла серость. Как будто кто-то каждый день подкидывал ей в душу маленький камешек, и мешок становился тяжелее. Иногда они с Вадимом ужинали втроем, и разговор плавно съезжал в привычное русло. «Вадимушка, ну скажи ей, что мужчина должен есть горячее каждый день. Мам, ну, а то она устанет, понимаешь? Женщина должна терпеть усталость, это семейное». Вадим говорил тихо, будто виноват, и почти всегда соглашался. Не потому что хотел, а потому что так было проще, с матерью не спорить, а на Алену не смотреть. Алена все больше ловила себя на странных движениях, как будто она уже заранее знала, за что сегодня ее пожурят. Кастрюлю ставила осторожнее, резала тише. На цыпочках проходила мимо комнаты Лидии Семеновны, чтобы не услышать вздох или комментарий. Она боялась садиться за стол. Не потому, что еда была плохой, а потому, что снова услышит. Слишком пресно, слишком жирно. Опять все на глаз, а я тебе как учила. Со временем в квартире появилась невидимая черта — тишина перед ужином. Та самая, в которой Алена заранее готовилась к очередному замечанию, а Лидия Семеновна — к тому, чтобы его сделать. Даже Вадим иногда выглядел напряженным, но быстро прятал это за уставшим выражением лица. И все же Алена молчала. Молчала не для Вадима. Она давно понимала, что он не услышит. А для той самой придуманных ею семьи, той картинки, где люди уважают друг друга и держатся вместе, даже когда трудно. Она верила, что еще чуть-чуть, и все наладится. Что это просто сложный период, что все можно перетерпеть. Но перетерпеть можно не все. Тот вечер начинался почти буднично. Алена пришла домой пораньше. Редкая роскошь после тяжелой смены. На улице по-вечернему тянуло сыростью, и она, пожалуй, впервые за долгое время почувствовала слабое, хрупкое желание сделать что-то приятное для себя. И, странно, даже для них. Она достала из сумки продукты, которые купила на остатки зарплаты. Немного яблок, творог, пачку масла. Хотела испечь тот самый пирог, который Вадим когда-то называл домашним счастьем. Она даже включила маленькую кухонную лампу, мягкий желтый свет, от которого кухня казалась уютнее. Сняла пальто, поставила чайник, подтолкнула носком тапки Лидии Семеновны к стене, чтобы не мешались. Тишина была на удивление благосклонной. Алена позволила себе выдохнуть. Но стоило ей сделать шаг к комнате, как все рухнуло. В спальне, на кровати, аккуратно разложенные были ее вещи. Кошелек, документы, медицинские книжки. А над этим всем сидела Лидия Семеновна. Обеими руками она держала раскрытый кошелек Алены, перебирая бумажки так, будто рылась в старом ящике стола, где хранятся ненужные квитанции. «Что это вы делаете?»
Голос у Алены получился не строгим, как она хотела, а тихим, словно удивленным. «Не волнуйся», — сказала свекровь и даже не закрыла кошелек. «Я просто взяла немного. Нам с Вадимом до пенсии не дотянуть, а ты тут запасла». Алена шагнула ближе. «Это мои деньги на лекарства и на кредит». «И что?» Лидия Семеновна наконец подняла взгляд. «Ты должна быть благодарна, что у тебя вообще мужчина есть. Не сидишь одна в своей норе. Так что не раздувай, Вадим все правильно делает». Эта фраза резанула так, что Алена почувствовала, будто внутри что-то опрокинули. Как будто всю ее жизнь, старательно выстроенную, взяли и смели одним движением. «Пожалуйста, положите обратно», — тихо сказала она, не узнавая своего голоса. Лидия Семеновна поднялась, чуть покачиваясь, будто ей было тяжело стоять. Любимая привычка демонстрировать слабость перед сыном. «Сынок», — громко позвала она. «Сынок, иди, она тут на меня кидается». Алена застыла. Она поняла, это ловушка, это заранее разыгранная сцена. Вадим вошел быстро, шаги уверенные, лицо хмурое. «Что случилось?» Лидия Семеновна ткнула в Алену пальцем. Забыла, кому должна быть благодарна. «Деньги жалко стало. Упрекает меня твою мать». Вадим посмотрел на мать, потом на Алену. Секунда длинная, как трещина. «Ты почему кричишь на нее?» Вдруг резко бросил он на Алену. «Что опять не так?» Алена почувствовала, как внутри что-то дернулось. Не от страха, а от обиды, почти физической. «Она взяла мои деньги», — тихо сказала она. «Без спроса». Вадим шагнул вперед, угрожающе близко, слишком быстро. «И что?» Мама взяла. «Значит, надо было дать. Ты вообще понимаешь, кто тебе позволил тут жить? Ты хоть раз подумала, как нам тяжело?» Лидия Семеновна хмыкнула удовлетворенно. Пирог, тесто, теплая лампа на кухне — все это исчезло. Исчез ее маленькая попытка сделать дом уютным. Исчезло даже чувство собственного тела. Она стояла, словно пустая оболочка. И тогда прозвучала та самая фраза. Та, которая перевела их жизнь в другую плоскость. «Сынок, сделай, как в прошлый раз». И она снова будет готовить без разговоров. Алена услышала не просто слова. Она услышала признание того, что ей даже не позволено быть человеком. Что прошлый раз — это не случайность, не вспышка, а метод. И что сейчас они ждут такого же результата. Вадим резко выпрямился, сделал шаг к ней, но Алена вдруг замолчала. Замолчала не от страха. Внутри нее внезапно наступила странная мертвая тишина. Не пустота, тишина, в которой смыкаются контуры понимания. Последняя тонкая трещина в ней не выдержала и дала настоящий разлом. Она смотрела на Вадима и понимала. Там, где когда-то было тепло, теперь только тень человека, который давно перестал быть ее защитой. А стала она тем, кого удобно ломать. И именно в этот момент Алена осознала. То, что происходит, не жизнь и не семья. Это точка, из которой можно либо окончательно упасть, либо, наконец, выпрямиться. На следующий день Алена проснулась раньше будильника. Не от шума, от странного ровного спокойствия, которое будто разлилось внутри после вчерашнего вечера. Она лежала, глядя в потолок, и впервые за долгое время не чувствовала привычного утреннего комка в горле. Было тихо, почти нежно тихо. Как бывает в клинике перед самым рассветом, когда пациенты еще спят, а медсестры успевают наконец вдохнуть. Она заранее знала. На работу сегодня она не поедет. Она возьмет отгул и поедет совсем в другое место. Алена оделась, не включая свет, чтобы не разбудить никого из них. Пальто надела молча, застегивая пуговицы так, будто эти звуки могли разбудить ее прошлую робкую версию. Волосы собрала в низкий хвост, взяла сумку, закрыла дверь. На улице было прохладно и влажно.
Асфальт блестел от ночного дождя. Автобусное стекло запотевало так, что в нем отражалось только расплывчатое лицо. Лицо женщины, которая, кажется, впервые смотрела на себя честно. Она направилась к маленькому офису рядом с муниципальной библиотекой. Туда, где сидел ее знакомый медиатор, когда-то помогший пациентке в похожей истории. Тогда Алена слушала и думала: «Со мной так не будет». А теперь шла туда сама. В коридоре пахло бумагой и кофе. Медиатор, невысокий мужчина лет 40, с мягким голосом выслушал ее молча. Не перебивал, не задавал лишних вопросов. Только иногда кивал, и от этого кивка внутри у Алены будто щелкало. Вот, наконец-то меня кто-то слышит. Когда она закончила, он сложил руки на столе и спросил: «У вас есть документы на квартиру?» «Да», — ответила она тихо. «На вас? Полностью». Он на секунду посмотрел на нее, будто оценивая, поймет ли она, что он скажет дальше. «Тогда вы свободны, Алена. Вам просто нужно позволить себе это. Свободу нужно не просить, ее нужно решиться взять». Эти слова попали куда-то в самую глубину, точно в ту пустоту, что вчера открылась внутри. И впервые за долгое время она почувствовала не страх, не слабость, а силу. Тихую, ровную, почти взрослую. Алена шла домой вечером уже с готовым решением. Сумка казалась легче обычного, воздух холоднее, но не злее. Она вошла в подъезд, поднялась на свой этаж. Нажала на звонок так же спокойно, как вчера выключала свет на кухне. Внутри они сидели за столом. Вадим и Лидия Семеновна ели купленные полуфабрикаты, которые она обычно разогревала после смены. Телевизор орал на фоне, как будто заполнял собой все пространство, чтобы не дать им услышать собственные мысли. Алена вошла, поставила сумку, подошла к телевизору и выключила его. Тишина опустилась на комнату резко, будто после грозы. «Ты чего?» — недовольно бросил Вадим, не отрываясь от тарелки. Алена стояла неподвижно, чувствуя, как что-то внутри нее выпрямляется, наконец переставая сгибаться под давлением. «Я подала на развод», — сказала она спокойно, будто называла фамилию пациента. «И вы оба съезжайте. Завтра». Лидия Семеновна застыла с открытым ртом, ложка зависла между тарелкой и губами. Что ты несешь?» — задохнулась она. Вадим резко поднялся. «Это мой дом. Ты офигела совсем?» Алена встретила его взгляд ровно. «Это моя квартира. Документы у меня. Заявление подано. Завтра вы съезжаете». Вадим шагнул к ней, резко, так же угрожающе, как вчера. Но в этот раз в нем было нечто другое. Впервые за долгое время он смотрел на нее как на равную, которую не может сдвинуть с места одним нажимом. «Ты не имеешь права», — рявкнул он. «Имею», — сказала Алена. И голос ее был твердый, спокойный, очень тихий, но от этого только сильнее. Тишина в квартире стала другой, не тяжелой, свободной. «Разве это не удивительно, — подумала она, — что иногда достаточно одной фразы, чтобы весь воздух в доме стал другим?» Лидия Семеновна заговорила первой, высоким дрожащим голосом, в котором проскальзывала паника. Но Алена уже не слушала. Она знала, дальше отступлений не будет. Сегодня она впервые сделала шаг не прочь из конфликта, а в сторону собственной жизни. И это было началом. Утро выдалось тихим, странно тихим, без привычного скрипа дверей, без шагов Лидии Семеновны, без Вадимовых тяжелых вздохов. Алена проснулась раньше будильника, но не сразу поняла, что именно ее разбудило. А потом ощутила. Тишина. Простая, человеческая. Та, которой она не слышала, кажется, целую вечность. Она встала, накинула халат, пошла на кухню и удивилась тому, как много пустоты там оказалось. Пустые полки, где раньше исчезали ее продукты. Чистый стол, на котором не было маминых газет, тарелок, пакетов. И холодильник,
впервые не перегруженный чужой едой. Она поставила чайник, но тут в дверь позвонили. За дверью стояли двое. Ее брат Герман, высокий, спокойный, всегда немного неловкий в домашних делах, и участковый капитан Широков, тот самый, которому она еще вчера отправила копии аудиозаписей и сообщений. Герман обнял ее осторожно, как ребенка, который боится спугнуть. «Ну что, мы здесь», — сказал он тихо. Алена кивнула. Она не чувствовала ни стыда, ни слабости. Было немного страшно, но иначе. Страх был не про людей за дверью, а про то, что теперь все действительно изменится. Вадим с матерью выглядели так, будто их застали врасплох. Лидия Семеновна сразу начала повысить голос, качая головой. «Это все она. Это она нас выгоняет. Мы тут годами жили. Куда мы пойдем?» «Это не ваша квартира», — спокойно сказал капитан. «И, как я понимаю, вчера были угрозы. Я предупреждаю, еще одно резкое движение, и мы едем оформлять заявление». Вадим стоял, сжимая кулаки. Он пытался что-то говорить про то, что это его дом, что Алена предала, что она ничего не понимает, что ее натравили. Но слова тонули в воздухе, как камни в воде, тяжелые и бесполезные. Герман, почти не глядя на Вадима, молча забрал сумки и коробки и вынес их в подъезд. Он делал это медленно, аккуратно, будто не хотел оставить ни царапины на двери, хотя сам был взвинчен до предела. Соседи выглядывали из-за дверей. Кто-то шептался, кто-то просто наблюдал. И впервые за все время именно Вадим выглядел человеком, которого оценивают, непонимающим, растерянным, маленьким. Лидия Семеновна выскочила в коридор, крича, что это бесчеловечно, что так с родными не поступают, что все люди неблагодарные. Но капитан лишь указал на лестницу: «Спускайтесь, быстрее». Когда дверь наконец закрылась, Алена стояла посреди квартиры, опираясь ладонями о стол. Она слышала, как затихают шаги в подъезде, как скрипит старый лифт, и как снова возвращается тишина. Она смотрела на пустые стулья, на свободный угол, где раньше стояла сумка Лидии Семеновны, на аккуратно сложенные документы на подоконнике, и чувствовала странное, почти физическое облегчение. Словно на плечах у нее годами лежал мешок с мокрым песком, и его только что сняли. Через месяц развод был оформлен. Без долгих разговоров, без уговоров. Вадим почти не сопротивлялся. Либо устал, либо понимал, что встанет хуже. Лидия Семеновна уехала к дальнему родственнику, звонила пару раз и пыталась обвинять Алену во всех бедах, но разговоры быстро обрывались. Однажды Вадим написал длинное сообщение, что все было не так, что мать давила, что он хотел как лучше. Даже что скучает. Алена прочитала и почувствовала внутри только мягкую, ровную тишину. Она не ответила. Не из злости, просто потому, что его взросление было не ее задачей. Ее задача — жить. Жить так, чтобы воздух в доме принадлежал ей, чтобы шаги по коридору были ее шагами, чтобы утро не начиналось с чужих требований. Это был первый месяц за долгое время, когда она могла спокойно пить чай у окна, не ожидая, что сейчас за спиной прозвучит недовольный вздох или упрек. И каждый такой утренний глоток был маленькой победой. Очень тихой, но настоящей. Весной, когда воздух стал прозрачным и еще пахнул холодом по утрам, Алена решила разобрать кухонные шкафы. Просто чтобы навести порядок, уже не для кого-то, а для себя. Она двигалась неторопливо, почти сосредоточенно, складывала крупы в банки, вытирала полки, выбрасывала просроченные специи, которые когда-то покупала по просьбам Вадима и его матери. В одном из ящиков она обнаружила свернутый фартук. Тот самый, с выцветшими полосками, с пятнами, которые никак не отстирывались. Фартук, в котором она когда-то готовила ужины, стараясь угодить, молчала,
стискивала зубы от унижения, терпела, надеясь, что наладится. Алена взяла его в руки и почувствовала странное. Ни боль, ни злость, ни стыд. Ничего. Просто легкость, как будто это был не предмет ее прошлого, а пустая оболочка от человека, которого она больше не носит в себе. Она вышла во двор, к контейнеру возле подъезда, и спокойно выбросила фартук. Ни театрально, ни со слезами, просто отпустила. Как отпускают то, что давно перестало иметь хоть какой-то вес. Вернувшись домой, она сварила суп. Самый обычный, простой, без оглядки на чьи-то вкусы, советы, требования. Нарезала зелень, наложила себе в глубокую тарелку, села за стол напротив окна. Во дворе бежал школьник, собака трясла мокрой шерстью, кто-то выносил мусор, обычная жизнь, незаметная, но настоящая. Алена зачерпнула ложку и впервые за долгое время улыбнулась. Не широко, не показательно, просто тихо, так, как улыбаются люди, которым вдруг становится тепло в собственном доме. Она знала теперь несколько простых правил, которые раньше казались ей почти дерзостью. Никто не имеет права поднимать на нее руку. Никто не имеет права жить за ее счет. Никто не имеет права унижать ее в ее собственном пространстве. Такие простые истины. Такие сложные решения, чтобы до них дойти. Суп пах теплым бульоном, свежей петрушкой и спокойствием. Спокойствием, за которое нужно было пройти долгий путь, через разочарование, через тишину, через отчаяние, через внутренний перелом. Иногда, думала Алена, жизнь меняется не от громких поступков, а от одной тихой фразы, произнесенной в правильный момент. Фразы, которую ты говоришь не другим, а себе. И в этот момент понимаешь, ты наконец выбрала себя.